Сильные порывы ветра и град нанесли серьезный ущерб поселку Джибари-Кихая. Ураган сорвал крыши домов, повалил деревья и линии электропередач. Градом уничтожены посевы жителей поселка. Сейчас электрики восстановили большую часть электрических линий, кроме того, запущен интернет. Что касается воды и хлебообеспечения, перебоев с ними нет. В данный момент ведутся ремонтные, так сказать, восстановительные работы. Накрываем крыши, чем угодно, тут вплоть до, потому что материалов нету, большой объем, по предварительным данным, значит, где-то 3000 метров квадратных, но это, как выясняется, что данные еще занижены у нас. При детальном обследовании будет намного больше, скорее всего. И сейчас вот армированной пленкой их закрываем. Вот такой вариант, другого пока у нас нет. Здесь в наличии нету ни шифера, ни профильтра, ни доски, ничего.